Привет всем моим подписчикам, моим гостям, моим друзьям. Идем с Димой в огород с мужем. Надо поджечь кучку с кукурузянкой, с листьями, потому что что-то подзатянуло небо. Похоже, как на дождь собирается. Ну, чтобы она не замокала, эта кучка, надо ее спалить. Уже одну кучку спалили. Продолжаем же убирать огород. Сегодня я слышала в новостях утром. В Ростове, в Краснодаре такой ураган прошел сильный, срывала крыши, на домах валяла деревья. Там же в том районе моя мама. Звоню сегодня утром, на телефон не берет. Что же я переживаю, как она-то, все ли у нее в порядке. Старый человек, 80 лет, ну, с нами жить никак не хочет. Вон Лена уже убрала половину, считай. Вот видите, уже одну кучку мы спалили. Продвигается наша уборка. Вот это все уже была кукуруза, венчи. Дима еще не доубирал, подчищал, мелочь выкидал, а сами венчи еще не убранные стоят. Вот наша кукурузка еще здесь. А так уже вот большой кусочек уже мы убрали. Буду показывать вам, как я все это делаю. Сейчас Дима спалит. Надо спалить. Пионерский костер, да, Дима? Чтоб не замочила. Если дождь пойдет, чтоб не замокла. Уже большой такой промежуток. Мы уже почистили, уже убрали. Лопаткой подкапываем корешочки, складываем вот на кучку. И вот так палим. Видите, какие черные летят. Надо идти в другую сторону за ними на голову. Да нет. Сейчас хорошо палить. Ветра нету. Тишина. Костер сгорит без ущерба, как говорится, для других людей. Это все осядет здесь у нас. Сейчас пепел на нашем огороде людям не полетит никуда. Ну, тут не приходится удивляться. Видите, вот они летят черные. Такие куски от листьев. Не удивляйтесь. У нас на всех огородах люди палят кукурузянку, потому что девать ее некуда. Еще никто не штрафовал, никто пока не наказывал. Ну, потому что все понимают, что это нереально куда-либо вывести. У всех большие огороды. Всегда много кукурузы у людей. Сажают люди у нас тут кукурузу. Так принято. Сажать кукурузу. Потрескивает. Видите, какая радость на кукурузе. Так там кукурузка, в общем, там ничего такая. И побольше, и поменьше. Всякое. Еще будем дальше убирать. Немножко ветерок подул. Ветер подул немножечко западный. Обычно западный ветер у нас всегда на дождь. Но сейчас нам дождь не надо. Сегодня сыну еще привезут шлакоблок. Второй завоз. Первую машину я уже вам показала, привезли. Еще вторую привезут. И кукурузу надо убрать. А тогда пускай дождь идет. Раньше, когда нужен был летом, не шел. И сейчас особенно нету. Один раз прошел слегка и все. Птиц много в небе, ласточки. Собираются уже в теплые края. Много-много птиц.
кружат, кружат. Прям над костром все слетелись. Сухое все хорошо горит. Ну, потому что палим, чтобы не замокло. Когда дождь пойдет, пока сухое, чтобы загорело. Сейчас сколько убирать. Вот тут уже полили кучку. Еще много убирать. Это только середина огорода. Ну, считай, только третья часть. Еще не до конца дошли. Большие огороды. Тяжело уже. Возраст. Налазишься, налазишься. А потом ног не чуешь, рук не чуешь. Ну, кукурузу, конечно, убирать надо с утра, пока влажно. Когда она сухая, ее убирать неудобно. Она режет пальцы, трещит. Сухая очень, листья тогда плохо выламывается плохо. А пока сырая, с утра я всегда прихожу с утра и чуть по чуть и делаю. В этом году ранняя уборка началась, потому что засуха была. А вообще всегда, ой, извините, всегда убираем в октябре, в середине октября, то дальше, в середину осени. Ну, что делать, если жарко, все высохло. Как говорится, готово к уборке. Поэтому начали убирать раньше. Вот так догорает наша кучка. Надо немножко расшевелить. Серединка еще держится. Слышишь, Дим? А там серединка, глянь, распадается понемножку. Распадается, серединки еще вообще не загорелась, только сверху. Сейчас пройдем вот сюда к Лене, через кукурузу. А листья нападали. Вот такая наша колхозная жизнь. Огороды, огороды, огороды. Морковка еще вот пока в огороде. Морковочка еще, не знаю, что там, она попортилась, вся попропала. А тут свекла тоже почему-то вся пропала. Она там, где на солнце, на открытом, там зеленая ботва еще. А тут, где за кукурузой была, вот пропала. Вон Лена тоже полила, убирала. Тоже уже осталось еще. Ну, еще порядочно. Ой. Тоже убирала кукурузу. Это тоже еще все наше. Арбузы сажала я. Я даже не хожу, не смотрю. Когда большая кукуруза, я уже все, в огород не хожу. Я боюсь. Потому что здесь такие большие широкие межи. Заросли целые, рощи. Я боюсь сюда ходить. Вот арбузики такие вот. Ничего, есть. Есть арбузы. Вот кто-то занес орешину. Птичка какая-то уронила орешек, он пророс. Вот видите, арбузики есть. Ну, тыква еще по-другому. Это пропала. Вот, портилась. А тут еще лежит тыквач. Я вам уже показывала. Тут когда ходила, показывала фотоохоту на фазана. Почему я боюсь в летнее время сюда приходить, когда зеленая кукуруза и все сплошное. Потому что вот такие межи. Вот видите, лес. Тут еще люди уже многие не сажают.
И вот такой лес получается тут. Анфиса, ну иди домой. Анфисик мой сидит, иди домой. Видите, вот люди не сажают, и вот все заросло, огород зарос. Котейка мой, видите, где гуляет? Через чужой огород. Ну-ка, иди домой быстро. Быстро домой. Вот такие миры. Как страшно ходить, тут просто лес. А вот там на той стороне, у Светки, у нее вообще вместо огорода уже выросла акация. Вот так. Ну, человек пьющий, ничего не хочет делать уже. Вот он, Анфисик. Где ты был? Аля, мышку. Мышку поймал, мышку. Охотник. Поймал мышку. Пойдем домой. Поэтому и не хожу. Вот, из-за того, что далеко. Страшно. Не то, что далеко, а вот тут одно время как-то приходили уже во время уборки кукурузы. Тут пакеты лежали, бутылки, какие-то останки. Ну, может, алкаши или бичи какие-то здесь пили, сидели. Поэтому и не ходим сюда летом. Уже по осени, когда начинается уборка. Тогда уже вот тут я руками сажала, не под трактор. Хорошие качанчики. Большие. Пойдем, Анфисочка, пойдем. Пойдем, пойдем, мой хороший, пойдем. Пойдем. Да, да, да. Ты идешь домой, идешь. Молодец, иди. Родился, приблудился к нам котик. Я думала, кошечка. Назвала, так хотелось мне беленькую кошечку. Назвала Анфиса. А потом, когда Анфиса подрос, все поняли, что это Анфис. Что я ошиблась в очередной раз в определении пола кошки. На кота сказала кошка. Так и остался Анфисой. Да, пойдем. Пойдем, Мурмур. Мурмяу, шаурмяур. Пойдем. Пойдем, пойдем, мой маленький, пойдем. Только что был дома, в кухне заходил уже. Утром я его кормила вместе с моими рыжиками. И уже здесь гуляет. Пойдем, шаурма. Ну так, друзья мои. Маленький обзорчик. С утра показать вам всем, чем с утра занимаются люди в колхозе. Приходят в огород и начинают заниматься уборкой кукурузы в осенний период. Так-то. Ну все. Буду сейчас звонить еще своей маме, узнавать, как же там, не был ли у них там ураган. Все ли у нее там цело. Сейчас пока пойду. Вон Дима загребает. Пойду Диму на работу отправлю, а сама приду, буду убирать. Ну вот я пришла на работу. Я у них чтобы снимать, не знаю, как получится.
Продолжаем наш сегодняшний выпуск. С огорода переходим к Сереже опять. Привезли вторую машину шлакоблоком. Разгрузят. Потом ребята придут, будут заносить. Будем еще тогда снимать. Производство шлакоблоков и тротуарной плитки. Доставка. Ну, вот так. Носят ребята шлакоблок. Старенькие по одному, молоденькие по два. Вес шлакоблока 28 килограмм. Девушки по одному, а пацаны по двое. Вот так. Тяжело. Вот. Куча машин. Все приехали. Друзья помогают. Всем спасибо большое. И дядя тут, папанька, и братик. Ну все. Все, ребята. На этом заканчиваю сегодня свое видео. Смотрите нас, ставьте нам лайки. Подписывайтесь. Всем пока-пока.